Он мне еще раз представиться или не достаточно надо, было того а? достаточно с головой смотрите я так понимаю вас остановил не стоит, а на полиции за то что у вас отсутствует передний номер не <съем> он меня остановил по причине летел и поговорить зачем так ездить? на двух колесах Но надо лететь ездить? в городе зачем так уважаемый ты что мне остановил? потому что вы несетесь по городу Несете? Это как яйца несу, кого я несу, лечу, господи. что делают. Господи, нам, господи. Нам господи. Да я нормально с тобой общаюсь. Все, а нахрен ты меня остановил? Пообщаться. Пообщаться? Да, пообщаться. Дай мне 500 гривен нету. И, кстати, друзья, вижу, что многие воспользовались моим подгоном по заработку. Вижу ваши сообщения, все читаю. Рад, что стратегия вам зашла. И многие уже начали зарабатывать. А кто еще не смотрел, оставляю ссылку в закрепленном комментарии, а также в описании под этим видео. Сейчас где-то здесь даже вылезет подсказка. И начинайте зарабатывать до 5000 в день без вложений. Я так понимаю, все равно за передний номерной знак. Он Потому мне сказал, летел... О, это что он остановил? Роман, это он остановил? Роман, ну, это я он вижу, остановил. Он взводе, Роман. Да я вообще не на взводе. Смотрите. Это он остановил. Я к тому, так. что можем у него спросить. Он остановил Вы у меня у него... за что остановили? Поговорите, летел, правильно? Я Просто вам... инспектор. Я вас я остановил, что я вам не сказал. Не вы куда, вы куда, летите? Вы летите? Да. куда вы летите? Летите. Да. Куда вы летите? О! А потом поговорить, правильно? Инспектор вот не верит я, просто Я просто спрашиваю, за номерной знак вопрос Нет, может, за номерной, я говорю, Рома провокатор Рома может ехать О, с таким номерным да. знаком Роман, скажите, пожалуйста да. Где ваш передний номерной знак? Да нет его вообще в природе Скажите, пожалуйста, вы знали, что номерной знак отсутствует? Естественно Вы его э, специально не повесили? Или же он был утерян во время... Он не был утерян Я сказал, поэтому я он не был утерян, он не цеплялся туда Я а, же сказал По какой причине? Вы сами просто не подцепили. Зачем он там нужен? Все, я вас услышал. Просто, понимаете, одно дело, когда человек не знает, он едет по трассе, сейчас тем более погода везде переменчивая, если он где-то потерялся, это одно дело, правильно? Правильно. Если нет, то это совсем другое дело. Смотрите, Роман, данное правопорушение подпадает под частину 6 статьи 121 Кодекса административных правопорушений, что я порушение вам правил дорожного рода. Uh -huh. Ага. Согласно ДСТУ, так, как мы что такое ДСТУ? Державные стандарты в Украине. Не знаю, что такое. ПДД да. знаю. ПДД знаю, не знаю, что такое ДСТУ. Роман, вам лучше, чем мне известно, что незнание закона. Правильно. ДСТУ Вы... это закон? Это не закон. О. Незнание закона в нормативно Не-не, я закон... знаю, незнание закона не освобождает от ответственности. Незнание согласно... ДСТУ согласно... не знаю. Согласно законодательству Украины, правильно? Должны быть номерные знаки на транспортном средстве. Должен быть номерной знак в Украине, в, Украине, в отличие там, у нас от Америки, да? У нас есть два номерных знака, которые э, у нас установлены. Скажите, спереди, это Киевском Умраео. Спереди. Киевском Умрео это скажите. А что Киевском району? Киевском под Спил один. Ему скажите. Я вчера купил машину, мне один повесили. Это ему скажите. Но они же не цепляют номера, они вам выдают номера. Ну выдали один. Поцепили один, неважно. Насколько я знаю, что МРЭО выдается два, наверное, знака. Я не знаю. Россия. Мне выдали один. Сказали, спереди цеплять некуда. Место под него не предусмотрено там. Там же есть место. Где? Это место под лебедку, могу открутить, хотите? Это место под лебедку могу открутить. Роман, да. скажите, пожалуйста, вы сейчас, э, ну, мы начнем подготовку до разлива. Mm -hmm. э, ли вы заявить какие-то клопотания, або же написать пояснение стосовно того, что вы мне сейчас пояснили устно? Я маю на увазе, да что... Да у вас умир... пишется? Я же вас предупредил, у ну, вас не первой статьи закона Писать, что я к идет... тому, что писать ничего не буду, у вас пишется. Я запытываю. Вы, вы да, да, наносить? да, я да, устно, да. и То є, ми, можемо... ми можемо вважати дане наше спілкування, яке зараз було хоч і не під час розгляду справи, як ваше пояснення стосовно номерного. Конечно, да. так. так да. Дивіться. У порядку 222 статті Кодексу адміністративних правопорушень правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху відноситься до компетенції національної поліції. Тому справа зараз буде розглядатися на місці і рішення буде ухвалюватися на місці. Дивіться, у порядку, у порядку 278, 279, 276 статті Кодексу адміністративних правопорушень ми будемо починати підготовку до розгляд справи. Давайте, попрошу. хочу вас запитати, а, чи не бажаєте ви заявити якісь клопотання в жовтому транспорту? Ні, не желаю. Дивіться, мною. Мною, поліцейський народ 5, батальйону номер 4, управління патрульної поліції, Харківської області. Сантом поліції, Ямшинським, Олегом Олександровичем. Сьогодні, а, сьогодні у нас 16 -е... 16 жовтня 2020 року, 15 години 49 хвилин, за адресою Харківська область, місто Валки, 429 кілометр траси М-03, Київ, Харків, Довжанський, буде розпочати розгляд справи за порушення вимог правил дорожнього руху, самопункту 29В. Угу. Да -да, я вас Дорожное движение 24. Это 16 статьи закона Украины про бускату дорожную руку. Ну, Надайте, будь ласка, посвящение до одинице до на транспортный засоб. Это паспорт? И вы мне передаете его? В да, конечно, вы Роман, скажіть, будь ласка. Є. Роман. є. Будь ласка, ви можете виконати 16 статтю закону України про безпеку дорожнього руху? Все могу. За чим? Для того, щоб. Дивіться, я вам пояснюю. Згідно кодексу адміністративних правопорушень, якщо у особи, наприклад, буде декілька правопорушень, то з'їде тридцять шоссе. По максимальному. Дивіться. Зина на 36, это все объединяется и разглядывается справа за более существенное правопорушение. Правильно. На данный час, во час подготовки до розгляду справы, который мы сейчас с вами проводим, Мені потрібно знати, чи є у вас, щоб ви мені пред'явили згідно пункту дорожнього руху 24 та 16 статті закону України про безпеку дорожнього руху, посвідчення водія про реєстрацію транспортного засобу. Так як якщо ви мені їх не пред'явите, то мене змушує закон і Кодекс адміністративних правопорушень розглядати справу за іншою статтею і за інше правопорушення. Тому, будь ласка, я знаю, що воно у вас є, я, я все розумію, тому прошу виконати тільки закону вимогу закону України про безпеку дорожнього руху. Щоб ми розглядали або ось ту справу, або ви, ви бажаєте, я розумію, зараз е, суть, на, е, суть нашого спілкування. Коли космічні кораблі, бо розблі простори, все. Ви, ви бажаєте, щоб я вам винес постанову за номерні знаки. Якщо це так, придивіть посвідчення водія судосу проєстрації, ми далі продовжимо розгляд справи за відсутній передній номерний знак. Смотрите, когда есть правонарушение, нет номеров, нет водительского, по каждому из этих правонарушений рассматривается дело. Я что хочу вам пояснить. По каждому рассматривается Объед, дело. Рассматривается нет, по каждому. Нет. Выносится результат. Один максимальный. Рассматривается по каждому. Девица. Смотрите, есть, есть правонарушение, преступление какое-то. В этом преступлении... преступление мы сюда да какая разница? ЦИЗО, хорошо, давайте... Код давайте, давайте не хорошо... Блин, инспектор, сейчас какой бы он такой административный... Что, какой есть административный, кроме ПДД? Что можно нарушить? Кроме ПДД? Угу, можете, вы можете Распивать спиртные напои, курыты. О, а курытые спиртные напои. Смотрите, я там короче, протокол, я короче и... распивал спиртные напитки угу. и потом еще пописал. Да. Рассматривается отдельно за одно, отдельно за второе, результат будет один. И тут точно так же. Давайте мы рассмотрим там дело. Мы можем... там... Давайте там... мы рассмотрим там... дело по поводу моего номерного знака, а потом, когда есть... мы придем к решению, рассмотрим, и мы поймем прав я либо не прав. Если я вам не покажу водительское, мы рассмотрим дело еще по второй статье и вынесем уже одно решение. Вы закончили роман? Да. Тогда я... Ок, не, Вы не можете это. считать, что у меня паспорта водительского а, нет и вам его а, не а, дадут. ...административных правопорушений... А, Поділяється на е, порушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, uh -huh. а саме порушень правил дорожнього руху uh -huh. та адміністративного кодексу порушення громадського порядку. Uh -huh. Тому е, те, що ви зараз мені сказали, стосовно папіса в другому місці і лижи в другому місці, це розглядається, може розглядатися як поліцейським так і судом. В даному випадку, в даному випадку, якщо є декілька правопорушень, правопорушення згідно 36 об'єднуються і розглядається справа за одне правопорушення. За одне, mm -hmm. а не за декілька. Тому я вас ще раз запитаю. Давайте відкроємо якщо... кодекс адміністративних правонарушень. І пойдемо по порядку. Начинає з 278 статті. Давайте. Давайте. Да, Нужен документ удостоверяющий личность. Це документ удостоверяющий личность. Это документ, удостоверяющий личность. Все. Удостоверились мои личности. Давайте Ва рассматривать. ваши личности. Я удостоверил. Все, давайте рассматривать. Если вы мне предъявляете это как документ, удостоверяющий личность, а не предъявляете згідно закона Украины, да, да, не предъявляю. Да, не предъявляю. Водія, не предъявляю, да. То ты будешь рассматривать это Да, давайте рассматривать. Давайте рассматривать. Давайте рассматривать. Давайте Давайте рассматривать. Давайте. Тут просто в, обла в області буває таке, що інтернет трохи підвисає. Ну, я думаю, ми можемо перейти до е, того, що я вам зачитають зараз ваші права та обов'язки, як ви ну, Роман Юрійович, mm -hmm. справа буде розглядатися сторона Олександр Роман Юрійович. А Роман Юрійович, mm -hmm. скажіть, будь ласка, справа буде розглядатися зараз, на даний час, як ви не, так як ви не приділяєте посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб. За частиною першої статті 126. А саме оформлення вимог права дорожнього руху пункту 21 ой, 2.1.А. а Или пред'явити? Нет. Все, я вас. Скажіть, будь ласка. З 268 статті Кодексу адміністративних правопорушень. Чи бажаєте ви скористатися і комісія своїх прав? Да, в процесі. Да, в процесі. Я знаю свои права, да, в процесі воспользуюсь. процессе э, да. восходится. Скажите, будь ласка, на які підстави вы не предъявляете посвящение водія? Зачем он не? Тому що э, закон Украины про безпеку дорожнього руху, 16 статья, цього вимагає. Також правила дорожнього руху, сам пункт 24. От кого вымагает? Від від Украине. От, от, от кого от водія. водія. Я вам к вам пешком подошел. Ко мне так. Какой водительской? Я до сих пор не могу понять. Роман. Роман Наталья. Папеш. Есть, который, который бутонии, есть. Так? да, есть. Лови кораблы, транспорт. Есть, да. есть Это вы откуда знаете? Вы откуда, откуда знаете, что он меня остановил? Из его слов, да, с видео наблюдения и как Остановили напросто? меня? Не, не, патрон, не Другой? Вот другой я Вот он другой останавливали меня? Я? Да. Рапорт он нам уже дал? Откуда вы это знаете? Согласно да, рапорту он нам дал? Да. Не с рапорта. Откуда? Так, так, понимаю, так пусть он рассматривает дело тогда. Так если он остановил, так Роман. он пусть он рассматривает. Да. Вы видели, что я ехал вы, за рулем? Мы когда с вами Конечно. вы мне поставили запускать. Конечно. Я вам ответил, вы мне сказали. Да. Хотим разглянуть справа. Да. да. Так, да. я перешел. Сейчас да. вы говорите, пускай он. Но он не будет разглядывать справа. Он не будет разглядывать, разглядывать справу, но все тогда. Вот, ему, а ему, для ему вас я пешеход, а не водитель. Я вам предложил подъехать, я бы стал водителем, вы сказали, не надо на данном посту, да. на Винобалке, ну, на камера И что? Вы понимаете, как вы э, загоняетесь, вы выходите с транспорта. И что? Это где посмотреть? По... Вы Зина 251, я вас осознал. Давайте. Был, э, Давайте. С, с данными доказанными на данном посту. Несите. Вам сюда принести? Ну, естественно. Добрый. Давайте. Добрый, причаны, завтра, Давайте. Сейчас, смотрите, сейчас 4 часа. Четвертая година. Вот. Ми робимо перерву. Давай. Да, да. да. давайте. 251 статті Кодексу адміністративних правопорушень, а саме ознайомлення вас. Да, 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 давайте. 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 И да, ребят, кто еще не заработал, переходите по ссылке на это видео и смотрите стратегию заработка на онлайн игре. Многие подписчики уже заработали и сейчас зарабатывают, пока способ еще работает.